Здравствуйте, скажите, пожалуйста, почему вы сегодня здесь находитесь? Здравствуйте. Я пришла сюда для того, чтобы посадить лес, потому что лес, который был утрачен, все-таки это здоровье наших детей. Наша Монина находится рядом с федеральной трассой, и, к сожалению, вся пыль, все газы, вся вот эта вот грязь поступает к нам в воздух. Все-таки этим дышат наши дети. Поэтому очень хочется восстановить лес для того, чтобы в будущем наши детки могли дышать свежим воздухом точно так же, как могли раньше дышать и мы. Поэтому это вот такая вот, можно сказать, такой порыв, направленный на будущее здоровье наших деток. Спасибо большое.